Распаковочка магнитной зарядки, вернее магнитного шнурочка Weskin с AliExpress micro-USB длиной 1 метр. Достаточно быстрая доставка, E-пакет, номер трека отслеживается, или E-пакет. Вот. Это уже второй шнурочек Weskin. Weskin хорошие шнурочки, подарочка никакого нету. Упаковочка очень экономная. Видно, что вроде ритейл, но очень-очень экономная, потому что первая версия этого магнитного коннектора micro-USB была в зеленой картонной коробочке. Так, а здесь все по раздельности. Вот это коннектор. Коннектор Weskin. Так вот выглядит. Тут вот код для проверки. Вот. Конечно, с меня такой распаковщик. Ну ладно. Ладно. Вот тут вот обрежем. Итак. Где же он? Вот он. Сейчас на него повнимательнее посмотрим. Постараюсь. Вот такое вот несимметричное расположение. Вот. Отличные подпружиненные штучки. Weskin все-таки впереди планеты всей. Это уже больше похоже на соответствие стандарту micro-USB. Вот в этих вот подпружиненных лапках, зацепах скрывается вся суть. А это сам шнурочек. Так, бы его тут тоже не прорезать. Что у нас тут? Лопаточка, шнурочек. Как всегда, отличная. Хомутик такой на липучечке. Качество кабеля не изменилось, оно все так же хорошее. Посмотрим, как в работе себя покажет именно такой коннектор, потому что он несимметричный. Вот. Где он нашел? Это была распаковочка магнитного коннектора micro-USB Weskin. Все, ребята, спасибо за внимание.